моих сил, вера непостыдна, в любовь нелицемерна, во исполнение премудрости, в соблюдение заповедей Твоих, приложение божественное Твоей благодати, пригодство от Твоей присвоения, дары святыни Твои от ними сохраняем, Твою благодать поминаю всегда, и не в пену себе живу, но Тебе, нашему Владыце, благодетелю. И так и сего жития, и шеда надежды, живота вечного, присутствующим достигнут покоя, где же праздночный глаз непрестанный и бесконечная страда, грящих Твоего лица доброту неизреченную, Тобой си истинное желание, неизреченное веселье, любящих Тебя, Христе Боже наш, Тебя боятся Твоих веки. Владыка Христе Боже, Царю Веково, Царителю все, благодарю Тебя всех, Тебя жрами и сих водал боги, и о причащении причисти, и шатрящих Твоих дая, смолю Бога Тебя, блажи человека, любча, сохрани меня под кровом Твоим, и все не крилу Твоей, и дарами чистую совесть, и даже что последнего моего отдыхания, достойно причащайся святым Твоих, восставление грехов и жить вечную. Ты будешь всех хлеб животный, источник святым и податель благих, и тебе славу ссылаем с Отцем и Святым Духом, ныне присно и во веки веков. Аминь. Дабы пищем мне плоть Твою волю, огонь сия поля недостойная, да не опалишь меня, свидетели мой, паче же пройди во воды моя, во вся состава до утробу сердца, походите о мне всех моих прегрешений, душа очисти, освети помышления, составы утверди с костных пупе, чувств просеки простую пятерицу, всего вас пригрозди страху твоему, Христа покры, соблюди же и сохрани меня, от всякого дела и слова души бедного, очисти, омый, украси меня, удобри, разуми, просвети меня, покажи мне Твое селение единого духа, и никому селение греха, я по Твоему дому, входом причащения, я по огням не обижусь, всяк завей, всяк страсть. Молитвенники Тебе приношу на себя святые, чину начали же бесплотные, предтечу Твоего премудрый апостола, их всем же Твою несверную, чистую Матерь, их же молитвы благоутробнее, приими Христе мой, Сына Света, Содела Твоего Служителя, Ты бы все освящение и едим наши благо души светло, и теперь это подобное, как Богу Владыцы, славу всем насылаем на всякий день. Дело Твое святое, Господи Иисусе Христе Боже наш, да будет им живот вечный, твердое, честное восставление грехов. Будешь же мир, благодарение сие, в радость, здравие, веселье, страшное же второе пришествие Твое, сподобие на грешного, стратить бесную славу Твоя, молитвами пречистая Твоя Матери и всех святых, Пресвятая Владычица Богородица, свете помраченная моя души, надежда покрови, прибежище утешение, радование мое, благодарю Тебя, яко сподобила меня, если недостойного, причастника быть и причистого тела и честные крови Сына Твоего, народшая истинный свет, просвети мое умное очи сердца, я же источник бессмертия, родшая, оживыми творими, умышленно, как и грехом. Я же милостивая Бога, люблю утробная мать, и помилуй меня, и дашь мне умиление и сокрушение сердца мое, и смирение в мыслях моих, воззвание пления и помышлений моих, и сподобие меня до последнего дыхания, неосужденно принимать и причистить тайны священия,